Я обожаю снег! Я жду, когда наступит зима, и я смогу лепить снеговичков! Это так весело! Недавно была осень. Так грустно было без снега. Я ждала, когда выпадет снег. Чем ближе был декабрь, тем чаще я стала смотреть в окно. О, где же снег? Когда он появится? Доченька, что ты делаешь? Мамочка, я снега хочу! Хочу его сильно-сильно! Когда он выпадет? Скоро выпадет, вот увидишь. И будет зима? Ага. Скорее бы, я жду, не дождусь! Я каждый день смотрела в окно и ждала снег. И вскоре он выпал. Я так обрадовалась! А, мама! Снежок, снежок! Он идет! Ура! Зима пришла. Да, да! Значит, скоро мы сможем погулять и снежки лепить? Конечно. Снега было много, и вскоре за окном стало так светло, везде был снежок, так сказочно было. Деревья были в снегу, дорожки. Как же мне хотелось поскорее выйти на улицу. А, как красиво, хочу на улицу. Когда снег закончится, мы сразу же пойдем гулять. Ура! Я была так счастлива. И мы с мамой отправились гулять, когда снег закончил идти. Я взяла с собой ледянку и лопатку. Мы вышли на улицу, и я стала бежать по снегу. Как он хрустел! Это было здорово! Снежок! Снежок! Я пришла к тебе, Снежок! Не беги, а то упадешь, скользко! Не упаду! Снежок, я тут, я с тобой, да! А потом я стала кататься на ледянке. Мы пошли к горке, и я стала спускаться с нее на ледянке. Вперед! Ха-ха-ха! Я на ледянке! Еду, еду! Ух! Вот так, сейчас еще прокачусь! Бегу, бегу! Ты не устала, доченька? Нет, я хочу еще! Хочу на ледянке покататься, вот! Сейчас снова буду ехать! Ах, я еду! Ура! Затем я решила слепить снеговичком. Я себе помогала лопаткой. Я слепила один шарик, затем второй, третий. Получился веселый снеговичок. А, вот, получилось! Мама, смотри! Я слепила снеговика! Хороший снеговик получился! Молодец, доченька! Спасибо, мамочка! Сейчас еще одного снеговика слеплю! Снега было так много, что мне хотелось поваляться в снегу! Я была так счастлива! Я в снегу! Я плыву! Плыву! Что ты делаешь? Валяюсь в снегу! Так здорово! Я так соскучилась по снегу! Я рада, что он есть! Снежок! Да! Да, я люблю зиму! Я обожаю снег! Столько всего можно сделать зимой! Можно на ледянке покататься или на санках! Можно снеговиков слепить, полежать на снегу!